сокровищ. Книжку про пиратов написал когда-то. Остров сокровищ. Роберт Льюис Стивенсон. Остров сокровищ. Здесь что ни страница, мрачные все лица луидоров и пиастров звон. Бухта удобная. Неплохое место для стоянки. А много народу, приятель? Не очень много, сэр. Ну что ж, это якорная стоянка как раз для меня. Я поживу здесь немного. Ром, свиная грудинка и яичница. Вот все, что мне нужно. Этим роликом «Греющийся Билли Бонес у камина» мы открываем проект «Остров сокровищ». Это будет целый сериал разных интересных, мультяшных диорам про всех ключевых персонажей этого захватывающего романа. Здесь даже будет масштабный штурм пиратского Блокгауза. А в эпилоге появится сам капитан Флинт с сокровищами. Будет очень интересно, подписывайтесь на наш канал. Остров сокровищ. Книжку про пиратов написал когда-то. Остров сокровищ. Роберт Льюис Стивенсон. Остров сокровищ. Здесь что ни страница, мрачные все лица луидоров и пиастров звон. Остров сокровищ. Книжку про пиратов написал когда-то. Остров сокровищ. Роберт Льюис Стивенсон. Остров сокровищ. Здесь что ни страница, мрачные все лица луидоров и пиастров звон. Остров сокровищ. Книжку про пиратов написал когда-то. Остров сокровищ. Роберт Льюис Стивенсон. Остров сокровищ. Здесь что ни страница.